Для справки, храповый механизм, который я очень плохо выговариваю, это такая штука, которая позволяет валу вращаться только в одну сторону и жестко фиксирует его при попытке вращать его в другую сторону. Весьма простой узел, даже не механизм по сути. Самодельщики его используют чаще всего, чтобы делать лебедки. На моем другом, так сказать, царь долгостроя, Scania, установлена именно такая лебедка на храповике. К шестеренке прислонен подпружиненный клин в виде осевого коннектора, который не позволяет лебедке самостоятельно раскручиваться, при этом позволяет ее затягивать. Весьма полезный механизм.